Меня зовут Фред Бергман. Я являюсь президентом Немецкой ассоциации оральных имплантологов. И я рад находиться в клинике доктора Вадима Клементьева и партнеров здесь, в Киеве. Вот уже почти 10 лет мы тесно сотрудничаем. Клиника Вадима Клементьева и Немецкая ассоциация оральных имплантологов. Наша цель – это высококачественное международное обслуживание пациентов, нуждающихся в дентальных имплантах. Специализированные одноэтапные дентальные импланты ⁇ это когда пациент приходит и в тот же день получает новые зубы. Здесь на снимке мы можем видеть такой пример. Пациент, ранее у которого на верхней и нижней челюстях отсутствовали зубы, обратился в клинику. После объемной полноценной 3D-диагностики ему были замечательно установлены дентальные импланты, а также в этот же день были установлены несъемные коронки. И этот пациент уже с новыми зубами покинул клинику. То, что на следующий день пациенты сразу получают зубы, является огромным преимуществом и существенной выгодой варальной имплантологии. Если посмотреть более детально, мы можем видеть, что дентальные импланты на верхней челюсти стоят с определенным интервалом. Это оптимально для кости. Это помогает избежать дополнительной нагрузки на нее и не применять технику трансплантации кости. Следующая особенность, в чем клиника хорошо зарекомендовала себя за последние 10 лет, это многочисленное проведение малоинвазивных, малоэтапных дентальных имплантаций. Есть две важные причины, почему клиника доктора Вадима Клементьева и коллег является настолько успешной. Первая причина. Клиника владеет современными технологиями диагностики и лечения пациентов, так как тут можно сделать компьютерную томографию, 3D, международную диагностику и сразу получить соответствующий план лечения. Это значит, что перед операцией совершенно точно диагностируют пациента и также Точно проводится дентальная имплантация Вторая причина Это повышение квалификации всех врачей Специалисты этой клиники Регулярно приезжают в Германию На международные конгрессы Повышая уровень своих знаний И внедряют новые стандарты Также немецкие коллеги В области оральной имплантологии Постоянно в Киеве делятся своим опытом И профессионализмом Знания и технологии лечения которые мы предлагаем пациентам Делает эту клинику особенно значимой, мы устанавливаем дентальные импланты на самом высоком международном уровне. В клинике используются наиболее современные и всемирно признанные биологические титановые дентальные импланты со специальным покрытием, благодаря которому они отлично интегрируются в кость и могут прослужить пациенту 30 и более лет. Вот! Посмотрим на примере. Пациент пришел без зубов. В этой части он получает анестезию, где установлены дентальные импланты. Можете их увидеть. Без вырезания костной ткани, без зашивания, то есть без особых нагрузок для пациента. В этот же день, двумя часами позже, устанавливаются несъемные коронки. Этот шаг дает возможность не загружать пациентов лишними вмешательствами. А этого хотят все наши пациенты. И в Киеве, и у нас в Германии. У нас все это осуществляется по такому же принципу. И этот подход имеет спрос по всему миру. С минимальным количеством операций пациенты получают прекрасные зубы, которые будут долговечными и эстетически красивыми. Мы можем гарантировать, что после 30 лет использования дентальных имплантов вы сможете чувствовать себя также уверенно. Каждая клиника, которая базируется на дентальной имплантологии, думает прежде всего о здоровье зубов и об их эстетике. Также мы предоставляем установку виниров и коронок. Для получения длительного успеха во всех видах лечения, в том числе и при установке дентальных имплантов, важным является уход. Нужно ухаживать за ними, а также регулярно проверять их. Пациенты приходят в клинику, обследуются, коронки чистятся и контролируются специалистами. И, разумеется, я здесь не только для того, чтобы дать информацию об этой клинике, об дентальной имплантологии, которая здесь успешно проводится но ну и для того, чтобы вместе с Вадимом и его командой посмотреть пациентов, обсудить планы, обменяться знаниями и пообщаться о разных докладах и новых трендах. И эти посещения в Киеве или в Германии мы осуществляем от 4 до 6 раз в год, чтобы постоянно обмениваться знаниями и использовать самые последние тренды и знания для лечения пациентов. Всем пациентам, которые приходят в Европейский стоматологический центр, я желаю всего наилучшего. И, конечно же, самое лучшее пожелание всему коллективу клиники Вадима Клементьева. Я очень рад дальнейшему сотрудничеству.